Добрый день, уважаемые коллеги. Мы рады вас приветствовать на нашем онлайн-марафоне семинаров и мастер-классов для педагогов. Мы сегодня с вами вот так вот очень плотно работаем, начиная с 12 часов. И сейчас мы с вами переходим к проблеме, которая в 2020-2021 году очень актуальна не только в целом для России, но и для Республики Коми. Это функциональная грамотность школьников как актуальный результат образования. Сегодня уже наши коллеги из компании Яндекс Учебник рассказывали нам, каким образом можно проводить мониторинги функциональной грамотности, какие комплекты на сегодня созданы у коллег уже для формирования функциональной грамотности, как педагогов, так и обучающихся. Сейчас же мы хотим вам предложить выступление Зубковой Екатерины Дмитриевны, ведущего методиста издательства «Просвещение», из которого мы узнаем, собственно, и методологию проведения международной оценки качества образования, и то, каким образом, собственно, можно подготовить наших с вами детей и нас с вами, педагогов, к этим оценочным процедурам. Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Зубкова Екатерина Дмитриевна, я ведущий методист группы компании «Просвещение». И мы сегодня поговорим с вами на очень важную тему – формирование функциональной грамотности школьников. Это на самом деле очень актуальный сейчас вопрос, потому что со всех точек зрения, как бы на эту проблему не посмотреть, в любом случае мы должны дать понять нашим школьникам, нашим выпускникам, для чего они получают предметные знания на уроках. Это самое главное, чтобы наши дети поняли, зачем вообще они находятся в школе и как им может все это пригодиться в реальной жизни. Во-первых, мы с вами не забываем о том, что сейчас у нас реализуется указ о национальных целях развития Российской Федерации на период до 2030 года. И мы с вами можем увидеть, здесь вот на слайде это отражено, что вхождение Российской Федерации в топ-10 ведущих стран мира по качеству образования остается одной из приоритетных задач, как и это является одной из целей национального проекта образования. То есть это никуда не ушло, это осталось наряду с тем, что мы создаем условия для воспитания гармонично развитой, социально ответственной личности. То есть все это перекликается с национальным проектом образования, который у нас реализуется до 2024 года, а указ до 2030 года, но сути это не меняет. Каким образом происходит оценка сформированности различных умений и навыков наших школьников, в том числе и функциональной грамотности? Ну, мы с вами знаем, уже давно живем вот в тех реалиях, когда у нас происходит государственная итоговая аттестация, это ОГЭ и ЕГЭ, это всероссийские проверочные работы, которые уже давно заняли место в системе оценки качества образования, российской системы оценки качества образования. Это и национальные исследования качества образования, и международные исследования, в которых Российская Федерация участвует уже достаточно давно, с 90-х годов прошлого столетий. То есть мы начали с участия в международном исследовании TIMSS, это исследование предметных знаний, и сейчас на слуху постоянно мы говорим о международном исследовании PISA. В мае 2019 года вышел приказ Министерства просвещения, который регламентирует проведение в Российской Федерации общероссийскую оценку по модели PISA. Вы с этим приказом наверняка уже знакомы. Буквально несколько слов о том, в чем заключается эта оценка. Происходит проверка сформированности функциональной грамотности у 15-летних школьников.
Участвуют абсолютно все 85 регионов Российской Федерации. Распределены они по годам. Вот здесь на этом слайде вы видите регионы, которые проходили исследования в 2020 году. Часть регионов уже прошли это исследование в 2019 году. А на следующем слайде вы можете увидеть распределение оставшихся регионов до 2024 года включительно. Проходит эта оценка по модели исследований ПИЗа 2015 года. Вот об этом нужно помнить. Так же, как и в международном исследовании ПИЗа, здесь участвует не 100% все учащиеся всех образовательных организаций Российской Федерации. Точно так же здесь происходит определенная выборка, но подробнее уже с системой организации этого исследования, общероссийского исследования, вы можете познакомиться именно в тексте приказа, скачав его с официального сайта. Несколько слов для того, чтобы напомнить то, что в принципе вы уже давно знаете, но просто для того, чтобы уложить это в своей голове. И плюс здесь сейчас будет очень важная новая информация. Возможно, вы сейчас на этом слайде уже увидите одно несоответствие, но сейчас я к нему подойду. Итак, у нас Россия участвует в 3 международных исследованиях. Это PIRLS, это освоение читательской грамотностью выпускников 4 классов. Проводится это раз в 5 лет. В 2021 году будет проводиться очередное исследование PIRLS, следующее будет в 2026 году. И надо отметить, что в этих исследованиях Российская Федерация вот в 2016 году заняла 1-е место среди всех стран-участниц. То есть выпускники 4 классов владеют у нас читательской грамотностью на высоком уровне. Они лучше всех. Исследование TIMSS, я о нем уже упоминала, это освоение основ математики и естественно-научных предметов. То есть это оцениваются именно предметные умения и навыки. Проводится раз в 4 года, исследуются школьники, выпускники 4 классов, учащиеся 8 и 11 классов. Как я уже сказала, исследование TIMSS, мы с этого начали. Посмотрите, в 1995 году Российская Федерация приняла участие в этом исследовании. И по результатам исследований TIMSS Россия стабильно входит в 10 лучших стран мира по вот именно освоению предметных знаний. То есть у нас стабильно либо 5-е, либо 6-е место. То есть предметные знания наши дети получают хорошие. То есть вот эта теория, то, что российская система образования одна из лучших в мире, все это правда, это подтверждают международные исследования TIMSS. Однако, если мы посмотрим вот чуть позже на результаты международных исследований ПИЗа, которые проверяют именно сформированность функциональной грамотности у 15-летних школьников, ну, это либо 8-й, либо 9 класс, то есть это выпускники основной школы, то здесь Российская Федерация уже не показывает хороших результатов. И вот это большой вопрос, почему так происходит. То есть функциональная грамотность у 4-классников сформирована очень хорошо, лучше, чем у других стран, чем у 4-классников других стран мира. А вот функциональная грамотность выпускников 9 классов, учащихся 9 классов или 8 классов, ну, 15-летних школьников, вот здесь уже не о вхождении в десятку речи не идет. И на следующем слайде мы с вами ознакомимся с результатами и 15 и 18 годов и посмотрим. То есть здесь речь идет вот, скорее о вхождении в 30-ку. Итак, посмотрите внимательно, на что еще я хотела бы обратить ваше внимание. Это исследование ПИЗа проводится раз в 3 года, и вы можете здесь на слайде, если вы внимательно посмотрите, увидеть одно несоответствие. То есть исследование проводилось в 2015 году,
в 2018, и мы все были готовы, что международное исследование ПИЗа произойдет в 2021 году. Однако международная организация, которая занимается этим исследованием, приняла решение сдвинуть на 1 год это исследование. То есть следующее исследование ПИЗа будет в 2022 году и так далее, в 2025. То есть также раз в 3 года, только сейчас еще 1 лишний год дается, но я думаю, мы все понимаем, почему, по какой причине это произошло. Информация эта взята с официального сайта, посмотрите внимательно. По ссылке в презентации, которую вы тоже получите, вы сможете пройти на официальный сайт международной организации. Он англоязычный, но возможности некоторых браузеров позволяют прочитать, получить информацию, основную информацию с этого официального сайта, с официального источника. И вот здесь мы можем увидеть, что решили отложить, страны-члены ОЭСР решили отложить оценку ПИЗа до 2022 года, а оценку ПИЗа 2024 года до 2005 года. Необходима важная информация. Математическая грамотность и тест на креативное мышление, вот здесь это написано творческое мышление, но это особенности перевода, будет отражено в ПИЗе 2022 года, так же, как и планировалось. И очень важная информация по поводу исследования, международного исследования ПИЗа 2025. Здесь будут естественно-научная грамотность основным компонентом и новая оценка иностранных языков. Также обещают включить задание на проверку информационной грамотности, то есть умение школьников владеть грамотностью, уметь ориентироваться в цифровом мире. Что это будут за задания, об этом мы будем говорить чуть позже, когда будет больше информации. Я вам советую зарегистрироваться на официальном сайте, на официальном портале ПИЗа, для того, чтобы вовремя получать интересующую нас информацию, то есть из первых рук. Я думаю, что это будет вполне логично. Как я и обещала, диаграмма, которую, я думаю, вы уже не раз видели. То есть это давно опубликовано. И обратите внимание, красным цветом здесь выделено место наших школьников 15-летних в результатах по математической, естественно, научной, читательской грамотности, финансовой грамотности. И в то время, в 2015 году, было исследование, одним из компонентов – это решение проблем в сотрудничестве. Вот обратите внимание, мы видим здесь пока что результаты у нас не очень хорошие. Мы с вами должны все силы бросить на то, чтобы выполнить указ президента, попасть все-таки в топ-10 ведущих стран мира по качеству образования. И даже это не самое главное. Наши дети должны понять, зачем им нужны вот эти серьезные предметные знания, которым мы очень хорошо наших детей обучаем, и как они эти знания могут применить в реальных ситуациях, в реальной жизни. А это, коллеги, я думаю, вполне в наших силах. Мы можем это сделать. Вот здесь вы видите краткие результаты, они тоже официально опубликованы на сайте Центра оценки качества образования. Это результаты 2018 года, и они показаны в динамике с 2000 годом, то есть с того момента, когда Российская Федерация начала принимать участие в международных исследованиях ПИЗа. Что мы можем здесь увидеть? Мы видим, что в динамике по сравнению с началом исследования, участия нашей страны в международном исследовании ПИЗа, положительная динамика, разумеется, присутствует. Но вот в сравнении с прошлым исследованием, 2015, мы даже видим, что на несколько пунктов все-таки результаты наших школьников упали. То есть фронт работы у нас еще достаточно большой, достаточно серьезный. К чему приводит, помимо того, что мы вот не занимаем вот такого хорошего места в сравнении с другими странами-участницами? Да, это безусловно важно, но важно то, что мы получаем на выходе наших школьников по
результатом освоения программ основной школы, то есть выпускники 9 классов. У нас 20-30% не достигают, вообще не достигают порогового уровня функциональной грамотности. Что это значит? Это значит, что у них вообще нет никакого понимания, как они любые знания, ну даже ту же самую таблицу умножения могут применить в реальной жизни. То есть даже порога не достигают, не понимают, например, прочитанного текста, не могут освоить инструкцию, простую инструкцию. Даже выполнение заданий по образцу им тоже дается с трудом, хотя здесь даже о функциональной грамотности не идет речи. То есть вот это 20-30%, это достаточно много. 90-95% наших выпускников, 15-летних обучающихся, не достигают высоких уровней функциональной грамотности. То есть такого уровня достигают только 5-10%. То есть это осознанный выбор профессии, осознанный выбор и понимание того, чем выпускники будут заниматься в дальнейшей своей жизни. Таких детей, но мы это и так знаем, крайне мало. И в 11 классе, выпускникам 11 класса иногда бывает достаточно сложно выбрать свой дальнейший путь развития. Но, в принципе, и это даже не самое главное, профессиональная направленность, а именно умение самостоятельно мыслить и преобразовываться, то есть привыкать к постоянно меняющимся условиям, то есть находить выход из сложной какой-то ситуации, которая внезапно возникает, нестандартной какой-то ситуации. То есть таких выпускников, которые владеют этим умением, их крайне мало. Ну, честно говоря, и взрослых людей тоже не так много, но хочется сказать, что как раз педагогическая общественность, как раз педагоги, учителя, администрация школ как раз владеют этим умением. Мы постоянно с вами привыкаем к каким-то новым ситуациям, и мы именно функциональная грамотность преподавателей, преподавательского состава как раз на высоте. Нам только нужно постараться передать это нашим воспитанникам, нашим учащимся, для того, чтобы им просто легче было жить в этом мире. Как можно это проиллюстрировать? На примере вот такого простого задания, которое было дано учащимся, это не 15-летним школьникам, а 5-6 класс, вот такая возрастная категория. То есть когда детям дается задание на простое арифметическое действие, то практически, 95% примерно с таблицей умножения все-таки знакомы к 5 классу. Все-таки надо обратить внимание, что есть какая-то часть школьников, которые к 5 классу таблицу умножения не осваивают. Но сейчас речь не об этом. То есть простое арифметическое действие практически все школьники выполнить в состоянии. Если мы немного добавляем текста и даем задание оформленном в виде простой текстовой задачи, в принципе, для начальной школы, для 2 класса, то уже 10% школьников не справляются, еще 10% не справляются с этой ситуацией. То есть всего 85% могут выполнить то же самое арифметическое действие, но только оформленное в виде такой простой текстовой задачи, простой инструкции. Если мы текста добавляем еще больше, посмотрите, и ставим вопрос немного по-другому, то есть здесь спрашивает, хватит ли коробки конфет, если в ней 3 ряда по 7 конфет. То есть здесь, в принципе, не сказано, что именно мы должны получить, никакого числового данного, нам здесь никаких числовых данных в ответе нам здесь не нужно предоставить, хотя и нужно подтвердить ответ вычислениями. С этим заданием справились среди исследуемых школьников только 50% участников. А вот 4-е задание – это уже задача именно по типу ПИЗа, не совсем, но именно по типу ПИЗа как раз показывает сформированность математической грамотности школьников. Почему именно я показываю это еще и на примере математика? Потому что мы помним, что в 2022 году основным компонентом будет именно математическая грамотность. Посмотрите, такая задача, представленная в виде несплошного текста, то есть здесь помимо текста нужно еще и обратить внимание на картинку предлагаемую. Вот с этой задачей смогли справиться только 15% школьников. Хотя, в принципе, здесь можно выполнить только это арифметическое действие одно. Как хочется еще отметить,
особенности подобного рода заданий. Дело в том, что если ребенок скажет, что этой коробки конфет не хватит, и подтвердит это тем, что, например, он хочет своим гостям дать попробовать конфету разного вида. Посмотрите, здесь 3 ряда, это видно на картинке, и в каждом ряду конфета другого вида. То есть тогда конфет может и не хватить. То есть здесь нет однозначного ответа. Главное дать этот ответ и еще и объяснить, показать, подтвердить правильность того ответа, который дал школьник. Вот это вообще крайне сложно, потому что сразу возникает вопрос, а каким образом оценивать ответ на подобного рода задачу. Это отдельный большой разговор, и мы, в принципе, такие мероприятия по разъяснению именно критериев оценивания таких задач, по особенностям задач, как отличить задача является похожей на ПИЗу, ПИЗовской, или вообще ничего общего с ПИЗой не имеет, но является тоже практикоориентированной. Мы такие мероприятия в том числе проводим, причем регулярно и уже достаточно давно. Еще несколько слов по основным видам грамотности, которые исследуются в международном исследовании ПИЗа. Это читательская грамотность, естественно, научная, математическая, финансовая грамотность, она появилась относительно недавно. В 2022 году помимо основного компонента математической грамотности будет еще компонент креативное мышление, и у нас уже есть наработки по формированию, по развитию креативного мышления школьников, хотя здесь возникает иногда вопрос, можно ли его сформировать. Есть исследования, что, в принципе, это сделать можно, опять же, выполняя специальные задания. Поэтому все-таки сделать это можно. Обратите внимание на следующее. Каждый год, раз в 3 года проводится исследование и чередуется ведущий компонент. То есть, посмотрите, в 2022 году будет математическая грамотность, в 2025, естественно, научная, в 2027 читательская и так далее. Эти 3 вида поочередно становятся ведущим компонентом. Эти 3 вида грамотности. А еще один дополнительный компонент, он постоянно меняется. Я напомню, в 2022 году креативное мышление, это видно на слайде. Далее, в 2025 году планируется знание иностранных языков и цифровых технологий. Это пока то, что нам известно с официальных источников. Что здесь самое главное? Конечно, полезно учителю, педагогическому работнику знать, как вообще формируется блок заданий. Здесь рассматривается 3 основных вида, не берется читательская грамотность и так далее. Здесь основные 3 вида. Читательская, естественно, научная и математическая. Я не буду подробно зачитывать то, что здесь есть на слайде. Что здесь самое главное нужно понять? То, что берутся специальные ситуации, контекст, то есть какая-то жизненная история, и на основании этой жизненной истории даются задания различного вида. Тексты, контексты, ситуации бывают разные, тоже в соответствии с тем видом грамотности, которые исследуются. Содержание, то есть какого рода бывают сами задания, тоже различаются по видам грамотности. Если читательская грамотность, это по типам текста, если математическая грамотность, то это разделы математики, естественно, научные предметы, здесь добавляется еще методология, что, кстати, в школе не очень много этому уделяется внимания, на это нужно обращать внимание. И компетентностная модель, то есть какие виды деятельности использует школьник для того, чтобы выполнить то или иное задание. То, что описано в блоке читательской грамотности, работа с информацией, это может также отнестись и к другим видам грамотности, в том числе, то есть работа с информацией, это касается абсолютно всех видов грамотности, то есть умение понять текст. Вообще, на мой взгляд, читательская грамотность стоит именно во главе угла, то есть это самое главное. Если ребенок не может понять, что ему нужно сделать, прочитав текст, то, в принципе, вряд ли он уже и поймет, какие математические знания, например, нужно применить для нахождения выхода из той ситуации, которая ему представлена. Педагогические практики, которые можно применять для развития функциональной грамотности именно в школе, на уроках и во внеурочной деятельности, давным-давно известны всем нашим педагогам.
Более того, наши творческие учителя давно и в системе их уже применяют. Ну, тогда, когда у них есть на самом деле такая возможность, потому что, конечно, то количество контрольных оценочных процедур внешних, которые сейчас у нас в школах применяются, немного мешают, конечно, творческой деятельности учителей. Но, тем не менее, вот все, что здесь перечислено, это, в принципе, на основе опроса именно конкретных учителей, то есть что именно они используют. Ну, и немножечко то, что рекомендуют использовать методические службы. Ну, если вы можете увидеть здесь те техники, которые использовались давным-давно даже в советское время. Посмотрите, вот та же самая работа в паре или самооценка и взаимооценка. Это было давно, и мы это и используем. Вот единственное, что создание ситуаций, вот, мотивирующих учащихся на практическую учебную деятельность, это относительно недавно стало использоваться, ну как недавно, все равно уже практически лет 20, это когда в школах начали активно заниматься, в частности, проектно-исследовательской деятельностью. И сейчас это тоже одно из важнейших направлений, которое тоже позволяет сформировать функциональную грамотность, потому что здесь школьники видят реально, где они могут свои знания применить в создании какого-то конкретного проекта. Что мы можем предложить в качестве дополнительных пособий, дополнительной информации, заданий, которые позволяют сформировать так или иначе функциональную грамотность практически по каждому предмету, потому что мы знаем, что в учебниках заданий таких крайне мало, особенно в основной школе. Вот то, что вы сейчас видите, это не новое пособие, то есть это не новинка, это оценка образовательных достижений. Вот эти пособия позволяют проверить, то есть это диагностика сформированности именно читательской грамотности. В каждом пособии, то здесь есть и методичка, то есть пособие для учителя либо для администрации, и здесь есть рабочие тетради для школьников. Здесь представлены 4 вида текстов по 4 видам функциональной грамотности. Работу здесь можно построить по этим пособиям по-разному, на выбор администрации. Можно проводить ежегодно в конце каждой параллели диагностику, насколько с помощью учителей на уроках, во внеурочной деятельности эта грамотность, тот или иной вид грамотности у школьников сформирован. Можно разделить это по четвертям, либо по предметам. Можно проводить как входную и итоговую диагностику дважды в год. То есть здесь на выбор либо педагога, либо администрации педагогической образовательной организации. Очень интересный новый дидактический комплекс издательств, групп компаний просвещения состоит из 3 основных частей, 3 основных серий. Ну, во-первых, это функциональная грамотность «Учимся для жизни». Это сборники эталонных заданий, обучающие сборники, которые могут применяться и в качестве самостоятельной работы школьников. Это тренажеры, в которых собраны задачи, ситуационные задачи, конкретные задачи, контекстные, на которых можно, ну, если не отработать, потому что, ну, это невозможно натаскать на решение подобного рода задач, но, по крайней мере, школьники ознакомятся, какие задания могут быть, то есть какие реальные ситуации, где, как я уже говорила, школьники могут применить предметные знания. И серия «Задачники» охватывает очень большой возрастной промежуток, то есть со 2 по 11 класс. И они именно многофункциональные. Здесь и функциональная грамотность, здесь и подготовка к олимпиадам, здесь и углубленное изучение предмета. То есть вот очень много задач, педагогических задач может решить работа по этим сборникам. Чуть ближе ознакомимся с каждой серией. Ну, во-первых, тренажеры. Ну, как я уже сказала, здесь это сборники задач, причем не просто задач, а реальных жизненных ситуаций. С учителями-математиками, как вот я, как методист по математике, мы вот этот уже сборник тренажеров
математика на каждый день практически, ну, прорешали там 30 задач, именно практикоориентированно содержание. Использоваться это может, но вот на уроках использовать эти сборники немного проблематично, потому что одну задачу, особенно если это делать в группе или в паре, можно целый урок, а вот в внеурочной деятельности, на факультативных занятиях, на занятиях кружков, это очень хорошо их использовать, и это готовит школьников не только к участию в международных исследованиях, но и точно так же и к участию в различных рода конкурсных мероприятий. Всеми учителями, предметниками они могут использоваться, ну, потому что математика, она везде, во всех видах. Естественно, научной грамотности, как я уже сказала, читательской грамотности тоже касается абсолютно всего. Ну вот вы можете посмотреть, вот это из сборника «Математика на каждый день», просто хотя бы посмотреть на темы заданий, познакомиться, что здесь есть. Вот это один из сборников по естественно-научной грамотности, их 3. Посмотрите, какие даже интересные ситуации. Кроме того, что можно готовить школьников к участию в международных исследованиях, здесь можно подчеркнуть вдохновение для тем проектно-исследовательских работ, в том числе и в старшей школе, несмотря на то, что эти сборники рассчитаны на 7-8 классы. Посмотрите, вот это очень актуальные темы, здесь рассматриваются близкие и детям, и взрослым. Посмотрите, во-первых, здесь задачи скомпонованы таким образом, что, ну, они немного похожи, по парам они собраны. То есть если одну задачу можно рассмотреть в классе, то другую можно дать в качестве самостоятельного решения. Здесь есть приведены подсказки, справки. Здесь есть задание на умение анализировать информацию, то есть делать выводы. И если в задачнике по математике здесь все-таки однозначный ответ дается, математическая грамотность, то в сборниках по естественно-научной грамотности предполагается неоднозначность ответов. То есть здесь можно давать различные варианты ответов, только, разумеется, пояснив, показав, каким образом мы пришли к тому или иному ответу. Серии «Эталонные задания». Это обучающие сборники. Если в тренажерах то это просто сборники заданий, то здесь целая система обучения. Если рассматривать каждый сборник отдельно, то на это, конечно, уйдет достаточно много времени. И вот на примере математики просто, если посмотреть, как здесь сформирована именно система заданий. Дается несколько ситуаций, и вокруг этих ситуаций формируются блоки заданий. Стартовые, обучающие, итоговые, и дальше предлагается школьникам составить и свои собственные задания тоже. Идеально их использовать во внеурочной деятельности. Вот некоторые задания отсюда можно включать и в уроки, в предметные. То есть здесь есть, потому что различного уровня задания, вот, например, стартовые, они достаточно небольшие, их можно выполнить и в рамках урочной деятельности. А, разумеется, уже итоговые задания, для этого требуется большее количество времени. Я думаю, что лучше выносить это во внеурочную деятельность. Причем подобные сборники, поскольку они носят обучающий характер, они могут использоваться и полностью для самостоятельной работы школьников, может быть, и вместе с родителями в том числе, потому что ситуации, которые здесь рассматриваются, будут интересны не только детям, но и родителям. То есть родители тоже поймут, зачем, в принципе, их дети изучают те или иные темы, тех или иных предметов в школе. Я думаю, что это очень важно. Известны уже пособия, причем не просто пособия, а это учебно-методический комплект, вошедший в федеральный перечень учебников, это основа финансовой грамотности. Я знаю, что в некоторых образовательных организациях есть такой отдельный предмет, либо финансовая грамотность изучается в рамках изучения предмета обществознания. Очень интересное пособие, мне самой было интересно в него заглянуть, тем более, что я уверена, что финансовая грамотность очень тесно связано с математической грамотностью, поэтому мне было очень интересно заглянуть в этот ОМК именно с точки зрения педагога по математике, но и с точки зрения просто человека, который сталкивается с такими вот вопросами, как страхование, налоги, можно подумать и о пенсии в том числе, и, вот, и защита от финансовых махинаций. Я думаю, что это тоже интересно абсолютно всем, в том числе и школьникам.
Серия задачники, я уже о них тоже сказала. Здесь самое интересное, то, что очень важно, то, что здесь находятся задания разноуровневые, по нескольким уровням сложности. То есть это может использоваться и для восполнения каких-то пробелов в обучении, и в том числе и для подготовки к конкурсам, различного вида конкурсам, в том числе и олимпиадам. Также могут использоваться и в системе дополнительного образования, и во внеурочной деятельности, и в системе семейного образования. Авторы этих пособий очень хорошо знакомы нашим с вами учителям-предметникам, то есть это все знакомые фамилии. Практически в каждой образовательной организации, потому что тема эта достаточно важна и актуальна, мы об этом уже упомянули, уже ведется работа по целенаправленному, систематическая работа по формированию функциональной грамотности. Очевидно, прежде всего, это требует внесения изменений в основную образовательную программу. И я думаю, что многие из вас уже это, разумеется, сделали. То есть понятно, что требуется корректировка программ, учебных курсов, в том числе интегрированных. Желательно отдельные часы, конечно, выделить на вот этот предмет, именно функциональную грамотность, и многие это делают. Как это могут делать учителя в урочной деятельности? Но это очевидно в рамках уроков включать решение контекстных задач. Где их брать? Ну, поскольку в учебниках их нет, конечно, разумеется, нужно использовать дополнительные пособия. И в неурочной деятельности вот здесь, конечно, большой простор для творчества. Что это может быть? Это, как я уже сказала, и проектно-исследовательская работа, это и всевозможные образовательные события, это предметные, межпредметные недели, научно-исследовательские конференции, марафоны, все что угодно. Ну и, разумеется, выделение отдельных часов, как я уже и сказала. И хочется отметить, что, в принципе, закупка учебных пособий вполне возможно в соответствии с 35-й статьей Федерального закона об образовании. Все это давным-давно регламентировано федеральными государственными образовательными стандартами всех уровней образования. И мы помним, что самое главное даже не то, чтобы войти в топ-10, а в том, чтобы дать возможность нашим школьникам самоопределиться и быть профессионально и жизненно успешными. Ну а мы, в свою очередь, готовы предоставить любые ресурсы и любую помощь в поддержку образовательных организаций, именно вот не только в этом, но и во всех вопросах, во всех проблемах, которые у вас возникают. Вот здесь вы видите всевозможные сервисы, которые у нас есть для поддержки и педагогов, и администрации школы. Вы можете обращаться по любым вопросам непосредственно по электронной почте, либо на горячую линию. И если у вас будут вопросы по результатам нашего с вами разговора, то вы можете обращаться в любое время. Мы всегда рады вам помочь. Спасибо, коллеги. Мы с вами прослушали интересное выступление наших с вами коллег из группы компаний просвещения, и некоторые моменты действительно порадовали, моменты, связанные с тем, что международные исследования перенесены в связи со сложившейся ситуацией, но, тем не менее, готовится нам международные, подчеркну, да, готовится нам с вами к ним необходимо продолжаться, и Институт развития образования в том числе готов провести и проводит уже, в принципе, готов продолжить эту работу по формированию функциональной грамотности и наших с вами, и нас с вами, коллеги педагогов, и, собственно, помочь вам в формировании функциональной грамотности и у наших обучающихся. Коллеги, все еще нет звука? Коллеги? Есть, спасибо большое. Итак, материалы издательства «Просвещение» доступны, масса полезной информации. Действительно, я как
человек, занимающийся, разрабатывающий эту тему, проанализировал эти материалы, которые предлагает группа компаний просвещения. Действительно, достаточно действенный материал. И, соответственно, мы говорим о том, что эти материалы могут быть полезны. Коллеги, вопросы Екатерине Дмитриевне, они, собственно, было предложено задавать им напрямую. Я сейчас включу, сейчас, секундочку, я звук выключу и остановлю видео вот на этом сайте. К сожалению, Екатерина Дмитриевна не смогла напрямую к нам сегодня подключиться, поэтому здесь представлена именно видеозапись. Поэтому все необходимые вопросы, все волнующие вас вопросы вы можете задавать по представленным номерам телефонов и по электронной почте. Кроме того, горячая линия группы компаний просвещения работает, и действительно коллеги отвечают фактически моментально, поэтому никаких сложностей с этим не возникнет. Но, как я уже сказала, в связи с тем, что мы с вами все-таки готовимся к мониторинговым исследованиям и формируем у обучающихся функциональную грамотность как необходимую составляющую парадигмы образовательной, да, то, соответственно, хочу вам еще также поделиться опытом наших московских коллег. Это издательство «Легион», которое также нам представляет свои материалы и некие инструменты. Уважаемые коллеги, мы рады приветствовать вас сегодня накануне нового учебного года. Мы хотим от всей души, от имени всего издательства «Легион» поздравить вас с началом этого учебного года, пожелать вам удачи, успехов. Очень надеемся, что этот год будет немножечко полегче предыдущего, и наши все проблемы будут решены. В этом учебном году мы с вами говорим об очень важных вещах. С 1 сентября 2020 года мы с вами начинаем работать по новому федеральному государственному образовательному стандарту среднего общего образования. Этот стандарт называют стандартом третьего поколения, потому что в данном стандарте конкретизированы основные результаты, которые должны получить наши обучающиеся в процессе обучения. Если раньше о результатах говорили вскользь, говорили общие только результаты, то каждая образовательная организация могла выбирать любой учебно-методический комплект, менять местами темы в том или ином предмете. Когда такая конкретизация проведена, то в данном случае мы начнем как раз-таки придерживаться того единого образовательного пространства, о котором мы так много говорим. Если смотреть наши с вами документы, то в первую очередь, конечно, надо обратить внимание на приказ номер 413 от 17 мая 2012 года, который имеет изменения и дополнения. Они были внесены последние в 2017 году, и сейчас у нас есть реально проект, будут вноситься изменения, потому что по стандарту у нас в государственной итоговой аттестации 3 обязательных экзамена: русский язык, математика и иностранный язык. На сегодня речь идет о том, что пока останется только 2: русский язык и математика. Но кроме всего прочего, изучая этот документ, вы столкнетесь с массой новых интересных вещей, с которыми придется работать в этом учебном году. Говоря о новом стандарте среднего общего образования, мы говорим о том, что, конечно, это в первую очередь конкретизация требований. Второе – это активный переход к профильной школе. Мы сегодня говорим о том, что даже если в школе у нас один класс, у нас должны быть группы ребят, которые должны заниматься по различным профильным программам. Кроме этого,
Мы с вами сегодня говорим о разработке социальных практик и профессиональных проб. Мы говорим о внедрении в наши школы индивидуальных образовательных траекторий. Индивидуальная образовательная траектория давно прописана в законе об образовании Российской Федерации ФЗ-273, но мы не всегда использовали этот опыт. Самое главное, что мы с вами говорим сегодня об индивидуализации образования, о тьюторстве со стороны учителя, потому что каждого ребенка должен сопровождать опытный педагог. Важно то, что мы сегодня с вами разрабатываем индивидуальные проекты. И этот индивидуальный проект станет большой зачетной работой в конце 11 класса для каждого ребенка. Это очень важный момент, потому что на самом деле, работая над этими индивидуальными проектами в течение 2 лет, ребенок должен показать реально то, чего он добился в ходе этих 2 лет обучения. Ну, если говорить об индивидуальном проекте, то очень важно следующее. Ведь что такое индивидуальный проект? В какой-то мере его можно сравнить с той дипломной работой, которую защищает студент по окончанию какого-то курса в высшем учебном заведении. И важно, как с этим проектом работать, какую литературу взять за основу. Сегодня литературы очень много, самой разной. Привлекайте любую литературу, которая вам более симпатична. Потому что все мы имеем какие-то свои преимущества, нам что-то нравится больше, что-то меньше. Поэтому можно сегодня найти довольно много литературы, которая рассказывает о проектной деятельности. Ее нужно активно привлекать, потому что в каждой образовательной организации мы сегодня должны создать пакет такой вот нормативной документации, пакет локальных актов, которые обеспечат нам работу всей образовательной организации по данному направлению. Поэтому, когда мы выстраиваем эту работу, конечно, первое, что ребенок должен определить круг своих интересов, он должен понять, что его интересует. Он должен выбрать для себя литературу, которая ему интересна. Тьютор должен помочь ребенку с поиском такой информации, которая будет полезна для создания проекта. Должна быть определена проблема самого проекта. После определения этой проблемы мы должны выстроить образ того итогового документа, который у нас будет. Что я хочу получить в итоге этого проекта. Далее я выстраиваю алгоритм работы над проектом и начинаю эту работу. Каждый раз возвращаясь к началу и сверяя это с тем, насколько мой результат сегодня укладывается в тот результат, который я первоначально хотел получить. Очень удобно использовать при вот таком проектировании, очень удобно использовать книги, которые называются тренажеры, тематические тренинги, потому что в этих книгах очень много собрано материала по какой-то конкретной тематике, которую будет ребенку удобно посмотреть и работать с этим материалом. Поэтому это первый большой вопрос, на который надо обратить внимание, это индивидуальный проект. Но говоря о том, что у нас с вами сегодня такая ситуация сложилась, что на первый план сегодня выходят вопросы электронного обучения, я хочу просто вам напомнить о том, что сегодня это на самом деле одна из первостепенных задач. И стоит обратить внимание на то, что у нас есть приказ 2017 года номер 816. Это приказ о применении электронного обучения и дистанционных технологий. У нас есть внесены изменения в федеральный закон об образовании. Эти изменения внесены в 2019 году. Есть еще один документ, который говорит о том, как организовать внеурочную деятельность, используя элементы дистанционного обучения. И последний документ, который вышел сегодня, это документ о внедрении вот этих самых цифровых технологий и программ современных цифровых технологий в нашу конкретную сегодняшнюю деятельность. Это очень и очень важно, потому что я как учитель сегодня должен очень четко выстроить
план своей работы, знать, на какой электронной площадке я работаю, каким образом я могу объяснить материалы текущие своим ученикам. И хочу просто из личного опыта обратить ваше внимание на то, что возникает очень серьезный вопрос всегда. Это вопрос, связанный с системой контроля. Как организовать контроль на удаленке? У нас очень много самых разных электронных ресурсов. Каждый из вас использует те ресурсы, которые ему более удобны. Я хочу просто поделиться опытом и сказать вам о том, что мне, например, очень понравились электронные ресурсы, которые есть у Google. Это Google формы. Там, где есть готовый тестовый шаблон, в который можно заложить свои материалы. Материалы, которые можно взять у различных авторов. Это тестовые материалы, это могут быть тестовые материалы ОГЭ, ЕГЭ, это могут быть тестовые методические материалы. Любой из тестов, который вам понравился, вы можете заложить вот в этот шаблон, и этот шаблон вы можете очень легко заполнить, очень легко с ним работать и посмотреть, на самом деле, сколь это удобно. Если это вам будет удобно и вы захотите этим пользоваться, вы можете воспользоваться тем опытом, который вот на сегодня имею я, когда я составляю эти шаблоны тестовые для себя, и посмотреть, как это можно сделать, и применить это в своей практике. Потому что самое важное – научить, объяснить так, чтобы это было понятно, но и проверить. Проверить, насколько наши дети готовы показать тот результат, на который мы с вами рассчитываем. Вот то, что я хотел вам сказать. Большое спасибо вам за внимание и удачи вам в работе. Уважаемые коллеги, Александр Павлович поделился с нами, ну, наверное, не столько, собственно, методикой подготовки или детей к мониторингу функциональной грамотности или формированию функциональной грамотности, но в своем выступлении вы видите, что оно направлено для в целом руководителей образовательных организаций. Он основные моменты объяснил именно, каким образом выстраивать работу вот в сложившейся ситуации, в сложившихся условиях. Поэтому, коллеги, а сейчас я предлагаю посмотреть, каким образом непосредственно выстраивается работа уже именно по математике. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я, Иванов Сергей Олегович, являюсь начальником отдела математики издательства «Легион» и автором пособий по математике. Сегодня я расскажу про свой опыт организации олимпиадной работы со школьниками. Как известно, школьникам для успешного выступления в олимпиадах недостаточно обычных школьных занятий, а нужны некие дополнительные занятия. Так, в 2020 году в Ростове мы вместе с Управлением образования города Ростова-на-Дону организовали подобные дополнительные занятия для учащихся 7-8 классов. И вот в данном докладе я обобщу свой опыт по организации этих занятий и дам некоторые рекомендации. Ну, первый вопрос, который стоит, это вопрос отбора учащихся. Обычно для этого лучше всего провести вступительную олимпиаду. И по итогам этой вступительной олимпиады отобрать группу учащихся. При организации вступительной олимпиады важны некоторые моменты. Ну, во-первых, нужно составить список заданий для этой вступительной олимпиады, причем нежелательно брать список заданий, который уже был на какой-то другой олимпиаде, потому что школьники как могут быть с ним знакомы уже, так и могут его легко найти в интернете. Во-вторых, сами задания, если они берутся из интернета, нужно переформулировать, чтобы нельзя было их найти по ключевым словам. Кроме того, задания должны быть взяты по различным темам. Я при составлении списка задач брал следующие темы: четность, делимость, логика, конструкции, теория игр, простая геометрия. Простая, потому что речь идет о школьниках 7-8 классов, у которых геометрия только начинается.
Вот по итогам этой олимпиады можно отобрать группу. В группу лучше всего брать от 15 до 25 человек. Больше 25 человек брать нежелательно, поскольку возникнут организационные трудности с такой большой группой. Меньше 15 брать нежелательно, потому что эта группа в итоге может разбежаться просто, и вы останетесь с 3 человеками, которые ходят на занятия, что неудобно и нежелательно, опять же. Что касается занятий самих. Их стоит проводить из 2 частей. Первая часть – это лекционно-семинарская, на которой преподаватель будет рассказывать как теорию, так и показывать типовые задачи по рассматриваемой теме. Кроме того, нужно организовать коллективное решение задач, возможно, с привлечением учащихся к доске. И вторая обязательная часть занятия – это индивидуальный устный прием задач. Здесь нужен именно устный прием, поскольку, во-первых, школьники должны тренироваться рассказывать найденные ими решения, во-вторых, чтобы они не могли принести чьи-то чужие записи и выдать их за свои. Что касается времени, на лекционно-семинарскую часть стоит выделять 2 академических часа без учета перерыва, и на прием задач еще уйдет несколько часов. Но прием задач не обязательно проводить в тот же день, что и лекционно-семинарскую часть, можно для этого выделить часы в какой-то другой день. По частоте занятий лучше всего проводить такие занятия либо 1 раз в неделю, либо 2 раза в неделю. Меньше 1 раза в неделю проводить нежелательно, поскольку это будет просто расхолаживать учащихся. Чаще 2 раз в неделю проводить нежелательно, поскольку учащиеся будут не успевать решать выданные им на дом задания, а решение самостоятельное задание – это неотъемлемая часть работы. Автору, то есть мне, за весну 2020 года удалось провести 11 занятий по следующим темам. Это четность, делимость, принцип Дирихле, комбинаторика, индукция, раскраски, принцип крайнего, инвариант, 2 занятия по теории игр и 1 занятие по теории графов. Более подробно о вот этой вот проведенной работе я рассказывал на вебинаре, который вы можете найти в архиве вебинаров на сайте издательства «Легион» www.legionr.ru. Из пособий использованных, больше всего я использовал книгу, в которой являюсь одним из авторов. Это «Математика, 6-11 классы. Подготовка к олимпиадам. Основные идеи, темы, типы задач» под редакцией Лысенко-Конновой. Эту книжку вы можете найти на том же самом сайте legionr.ru. Там же вы найдете множество других пособий, которые пригодятся вам в вашей работе. На этом я заканчиваю свое выступление. Благодарю вас за внимание, коллеги. До свидания. Коллеги, таким образом мы с вами прослушали выступления 2 издательств, группы издательств просвещения, издательства «Легион», которые были направлены, фактически так или иначе, на формирование, в том числе и функциональной грамотности. Если у вас, первое выступление напрямую функциональной грамотности, а 2 и 3 уже более узконаправленные, скажем так. Если у вас возникли какие-то вопросы именно по функциональной грамотности, то Республиканский институт развития образования готов вам ответить. Задавайте их нам либо здесь в чате, либо на сайте. Всегда рады сотрудничеству. А сейчас я приглашаю вас к дальнейшему участию в вебинарах и к участию на других площадках. Всего доброго, до скорых встреч.